А что, если я буду обладать древней и популярной резинкой с горы? А что, если я буду обладать резинкой с горы? Эта резинка находилась очень высоко, на горе Холодильник. Итак, я начинаю. Поехали. Ой, как... Ой. Проходило 8 часов, и он добыл эту резинку. Но вдруг враг начал тоже проходить испытания, чтобы забрать резинку. И вдруг они встретились. Но враг забрал резинку. Нужно бежать, это моя резинка! Отдай резинку! В итоге победитель победил. Актеры: Халикова Доминика, Поворотти Лучина, оператор Халикова Эльвира.